Зайдет сделка. Когда у нас мотивация, умноженная на, на, на лояльность клиента, 100%. Это 100% сделка. Что такое мотивация? Да? Мотивация это как определяется мотивация, что говорит клиент и почему, зачем он вышел на рынок. Вот две позиции определяют мотивацию: слова, которые он говорит, и к ним надо прислушиваться. И второе, зачем этот человек сейчас, в данный момент, вышел на рынок. Почему ему это надо? Почему ему не сидится там, где он сидит? Две позиции, все, больше ничего не определяет мотивацию. И тут у меня сразу к вам вопрос. Первый. Вот если звонит девочка и говорит, боже, мне так срочно надо, так срочно надо, я сейчас побегу на просмотр, вот хочу. Это мотивированная девочка или нет? Пока не Непонятно, Пока, да, почему? Что не Потому что вы должны задать вопрос, а почему это так срочно тебе сейчас надо? И если она вам отвечает, да блин, шеф приехал злой, в, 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 все заснежило, негде поставить машину, он говорит, сейчас в, в, срочно переедем. Это мотивированный клиент? Нет. Нет, потому что, что шеф выпьет кофе, успокоится и все, поставит где-то машину и им съезжать не надо. И второй случай, если вам звонит девочка и говорит, ну, я вышла, мы ищем, вы спрашиваете, зачем, да? И почему? Она говорит, да, в принципе, мы не спешим. Вы будете высылать варианты, мы уже там что-то посмотрели. Там, руководитель, там, раз мне отмашку, я пойду или не пойду. Вы спрашиваете, а зачем вам это? Она говорит, ну, как бы мы в 100 метрах сидит 30 человек, нам тесновато, еще хотим 5 добрать. Вот, поэтому хотим просто расшириться. Это мотивированный клиент или нет? Да, тоже, да. Потому что... Она, и она не спешит. То есть, по слову, спешит, не спешит, определиться нельзя. Потому что, если это сотрудник шефа, который, вот, прям, знаете, тут же выполняет его задачи, она тебе скажет, что она будет выбежать на просмотр и так далее. Но они никогда не уйдут. Потому что шефа устраивает там, где он сидит. И то, что сегодня там сугробы, завтра сугробы расчистят, и там будет чисто, и ему будет где поставить машину. И он в хорошем настроении забудет о том, что он хотел поменять офис. А если им мало места... То как бы там, в каком бы настроении шеф не был Мало места, это мало места Это негде посадить сотрудника И они все равно переедут Спешит эта девочка, не спешит Как она там себя ведет, они все равно переедут Вот это вот мотивация Поэтому в нашем первом контакте Я всегда прошу, и Нона это оценивает Спросить, спешит, не спешит, это ни о чем да, Обязательно так... даем Следующий вопрос А зачем вы вышли на рынок? Вот Ведь что такое выйти на рынок? Это стресс это стресс для компании, это переезд, это финансовые э, эти самые вливания, которых денег сейчас нету. И этой компании надо все преодолеть, чтобы переехать. Ну скажите, какая должна быть мотивация, чтобы это сделать? Ну не меньше чем 50%, а вообще 75, да? и 75%. Э, и э, э, что такое лояльность? Я сегодня не буду об этом говорить. Лояльность в первом контакте для нас это одно единственное. Это когда вы начинаете разговор и потом его заканчиваете. И если человек после того, как разговор закончился, остается в более позитивном настроении, чем он зашел, вы уже сделали шаг к лояльности. Если он выписался в конце разговора и сказал, да ⁇ -мо ⁇ задолбали вы меня вашими вопросами, вы, к сожалению, на шаг отступили от лояльности. Но лояльность ⁇ это процесс. И вы помните, у нас там много, пять показателей, по которым мы, скажем, налаживаем отношения с клиентом и сегодня я вот поговорю только об одном из этих показателей если вы помните да, что такое как человек принимает решение вот мы делили их всего есть два критерия по которым ну, в, в этой именно скажем в этой в этом направлении всего два критерия есть внутренние референтные люди и внешне референтные. О чем это? Есть те, которые опираются на цифры и факты, это все мы. И есть те, которые опираются на мнение других людей. Они говорят, вот если бы я спросила, у нас был такой кстати сотрудник, он сказал, я говорю, как, как ты будешь знать, что это самое, что ты хорошо выполнил свою работу? Этот сотрудник говорит, а если Ярослав меня похвалит? Все, мы понимаем, что это Ярослав для него, это референтный человек. И тогда, если я хочу, чтобы он что-то сделал, я ему говорю, слушай, ну Ярослав же любит, когда ты вот это делаешь недостаточно, достаточно, он пойдет это и сделает. А если вот это все мы, вот такие, как мы к вам обратились, когда они говорят, меня, меня интересует там результат, меня интересует цена, меня интересует 33 комнаты в этом помещении и так далее. Вы это послушали, вы понимаете, что человек опирается на цифры и факты. И тогда вы с ним разговариваете цифрами и фактами. Это разный разговор, это разное. То есть человек вас будет понимать, когда вы говорите с ним на понятном ему языке. А понятный ему язык – это референтность. И если вы понимаете, что этот человек, слушая первый контакт, вы понимаете, что этот человек ориентируется на мнение других людей, то вы приводите мнение других людей, что в этом бизнес-центре находится такая-то компания, элитнейшая. Посмотрите, в этом, этот бизнес-центр там, допустим, рекламировал когда-то Кличко и так далее. То есть в этом, в референт... этом помещении, в этом там, там есть э, генератор, там атмосфера, там тепло и так далее. Это все, что касается вот чувств, э, мнения других людей и так далее. Если перед вами человек такой, как мы, который э, э, позиционирует все с точки зрения циф цифр и фактов, вы говорите смотрите, цена-качество здесь оптимальная для этого района. Смотрите, площадь такая-то, вы просили 7 комнат, здесь 7 комнат и так далее. То есть вы оперируете цифрами и фактами, ему понятно. И он будет вас оценивать, что с ним говорит эксперт. Хотя вы говорите об одном и том же помещении, но с одним вы говорите эмоциями, с другим вы говорите цифрами, фактами. Это внешние референтные люди. Но есть еще третья категория. Третья категория – это внутренние референтные люди. Среди нас сейчас таких нету, но у нас были несколько ярких показателей, что они, они когда вот спрашиваешь, вот как ты знаешь, что ты сделал результат, он вот так вот поднимет плечо и говорит, вот знаю и все. То есть у него нет, он ни на что не опирается, для него важно свое мнение. Я знаю, что я хорошо сделал, и я молодец. Почему важно этих людей отличать? Этих людей, меньшинство, их всего лишь до 10% вообще среди всего населения. Это люди очень целеустремленные, добиваются больших результатов, потому что они уверены в том, что они знают правильно, они молодцы. И что бы они ни сделали, они всегда молодцы. Так, вот почему надо знать, что если перед вами внутренний, референтный человек, с ним говорить нельзя, не так, как я рассказала по фактам, цифрам, не так, как я рассказала по эмоциям и мнению других людей. Почему? Потому что этим людям мы всегда должны говорить. Вот я думаю, что этот бизнес-центр вам может подойти, но принимать решение вам. Вот это принимать решение вам, если вы это не говорите в конце фразы, он вас вообще не слышит. «Что ты там думаешь? Мне вообще нафиг, все равно, что ты думаешь». Я тут первая буква алфавита. И поэтому вот это принимать решение вам, если вы понимаете, что перед вами стоит внутренний референтный человек, это прямо вот ну, обязательно. Потому что иначе все, что вы ему доносили, это все для него пустой звук. Он не понимает. Вы, это все равно, что вот если человек не знает английского языка, вы говорите на английском. Все. Он, он не слышит вас. Вот это вот очень важно. Это единственное. Таких вот штучек... Как я вам то, что рассказала, их вообще пять. У нас есть видео по этому поводу. Переслушайте, чтобы присоседиться, что такое лояльность. Это присоседиться, это нужно мыкаться. Мы Знаете, что это такое? Что я тоже вот, люблю этот бизнес-центр, потому что. Или там мыкаться, что я туда уже заводил людей, потому что, и так далее. То есть, вот это мыкаться тоже это находить общий язык с клиентом. И так далее. У нас там много. Вы переслушайте, я сегодня не буду заострять на этом внимание, как мы, скажем, увеличиваем лояльность человека. Но надо помнить одно, если вы понимаете в конце разговора, в конце первого контакта, что лояльность у нас 50% и мотивация 50%, это мотивированный клиент или нет? Нет, потому что 50 на 50 это 25% возможности результата. 0,5 на 0,5 это 0,25. Только если клиент мотивирован на 75% и лояльность вы добились 75%, только тогда возможность 50 на 50. Понимаете, это 50% результата. И только тогда мы считаем, что это, это клиент, с которым вы доведете до сделки. Почему вот в первом контракте очень важно не спрашивать, сколько комнат, потому что вы потом обязательно это узнаете. Вы будете высылать таблицы, вы будете высылать варианты, вы поймете, что сколько ему там комнат надо, что ему еще надо, нужна ли парковка, не нужна ли парковка. Для этого у нас есть система таблицы, где вы высылаете разные варианты, и по результатам ответов на эти варианты вы понимаете и цену. Цену тоже в первом контракте не обязательно спрашивать, потому что сколько раз мы знаем, что говорят одну цену, а потом снимают совершенно другую. Ну сколько? Говорят одну локацию, потом снимают совершенно другую. Но это же сплошь и рядом. А мы на этом зацикливаемся, не узнавая основное. Что такое мотивация? Да? Где, почему он вышел на рынок? Почему именно сейчас? И, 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 а это мы можем узнать только увеличив лояльность, чтобы он вам рассказал, чтобы он перед вами открылся. Вот это то, что я хотела рассказать по мотивации. Это первое. Второе. Вы должны четко понимать, клиент выходит на рынок улучшить свою выгоду. Выгод всего 6 штук. И я прошу это даже записать, чтобы вы понимали, какую выгоду закрывает клиент. Я вам их назову. То есть, первое заработать, это первая выгода. Второе сэкономить, вторая выгода. Меньше беспокоиться третья выгода. Повысить, повысить свою значимость четвертая выгода. Получить положительные эмоции пятая выгода. И шестая улучшить здоровье. Все, больше выгод нету. И клиент, выходя на рынок, снимая офис, покупая любую вещь, вот что бы он ни делал, принимает решение только исходя из этих шести выгод. Других выгод нет. И вам желательно, и даже обязательно знать, какую выгоду закрывает ваш клиент. Тогда вы его легче доведете до принятия решения и до именно снятия офиса с вами. Потому что вы будете презентовать, например, что такое заработать. Как это? Вот что такое в нашем понимании аренда офисов клиент хочет заработать. Как вы думаете? Я начну, а вы продолжите. Это меняет локацию ритейл, где больше проходимость. Да? Он меняет локацию. Почему? Потому что там, где он сидит, проходимость плохая, а ему нужна проходимость, он меняет чтобы это самое. Еще, еще заработать, что такое заработать? снять более престижном месте для того, чтобы, для того, чтобы, раз, да, и чтобы и общаться там и так далее, да, там, чтобы возле какой-то компании, которая, допустим, э, ну, две там смежные компании вместе объединяются, чтобы не тратить на, на, на дорогу и так далее, это заработать, чтобы по времени. Тут нам сложнее эту выгоду, вот шестую закрыть, но есть вариантики, вот у меня какие, например, если офис на четвертом этаже, а вы понимаете, что здоровье для человека важно, мы ему это фитнес, это для вас фитнес, вы себе поднялись на четвертый, спустились. Вам не надо да, в теплый офис, да, не будете болеть. Потом, допустим, вот можно, знаете, как, если вы знаете, что в этом бизнес-центре есть, например, хорошая там танцевальная студия или еще что-то. А для клиента важна вот эта вот, скажем, выгода, здоровья, да, то вы всегда можете сказать, кстати, это, это прекрасно, это Европассаж. Вот прям они, вот если вы смотрите их сторисы, они прям говорят, у нас там фитнес, у нас там то, все, у нас там вот эти вот, там они собираются клиенты между. С собой общаются, там, вот это все здоровье, да вот это все здоровье. И вы если знаете о бизнес-центре это, предлагаете, если есть такая э, выгода у клиента, как здоровье, вы вот, вот с этой позиции с ними говорите. Понятно, почему важно знать выгоды клиента, вот вашего каждого клиента, чтобы с ним правильно говорить, вы должны вот прямо себе в CRM писать, выгода такая, -то, вот, у него выгода такая-то, и вы посмотрели, ага, вот я буду говорить, и, и все, начинаете с, с, с закрытия этой выгоды, посмотрите, там же вы же экономите, Посмотрите, там же коммунальные маленькие, вы же там, да, там цена чуть-чуть дороже, но коммунальные же там почти нету. Или генератор входит в стоимость, вы же экономите. Все, он вас слышит. Или статус, например, смотрите, это же самый элитный бизнес-центр. IQ, например, или там, ну, какой там сенатор. У кстати, в сыграла сделку именно с Она посчитала, что она кучу денег тратит на столах, она приплюсовала эти деньги, ну, как бы, а в Потому что, по силам, что это ценность здоровья закрывала. Может. Для нее очень да, важно да. ценность здоровья. Понимаете? А их всего шесть. Вы себе в голове, вот прямо себе написали перед собой эти шесть ценностей. Все. И смотрите, все-таки, а как мы узнаем, какая ценность? Он всегда ее говорит. Если вы переслушиваете звонки, вы всегда будете знать ценность. Он о ней всегда скажет. Вот всегда, если вы вот хотя бы 5 минут, не 2 секунды поговорили с клиентом, узнали сколько комнат, и сказали, хорошо, я сейчас вам вышлю варианты. А если хотя бы 5 минут, зачем вы вышли на рынок, почему вас не устраивает там, где вы сидите, с чем вы сравниваете? Чтобы я понимал, что предлагать. И он вам говоря, отвечая на эти вопросы, обязательно назовет хоть одну свою ценность. Просто ее нужно услышать. Понятно, да? Все, это, по, по этой части есть вопросы, что касается мотивации. Внутри референтные, внешне референтные разобрались да теперь то что касается э, того что я просила изучить клиенты есть мотивированные и не мотивированные почему мы работаем и с теми и с теми мотивированные клиенты есть реальная проблема есть та выгода, которую он сейчас должен закрыть, да, и мы узнаем ее. Это то, о чем я разговаривала первые 15 минут. И есть немотивированные. А почему же мы работаем с немотивированными? Они рано или поздно вернутся к этому. Да, вот света прямо умничка в этом плане. Она берет их, у нее клиент может висеть в сером системе год. И он дозревает, дозревает: да, сегодня ему не нужно. Но завтра, когда ему будет нужно, он никого не будет помнить, он обратится только к свете понимаете, и вот мы работаем в долгую с этими клиентами, но это гарантированный результат. Что такое мотивированный клиент? Мотивированный это, ну, даже 60 на 40, 60 мы не заработаем, 40 заработаем. Потому что что такое мотивированный? У него есть уже проблема, у него есть результат какой-то, который вот, скажем, какой-то офис, с которым он сравнивает. И он для того, чтобы не ошибиться, Ищет другие варианты. И вы бегом, он говорит, я срочно, я сейчас посмотрю, я готова принимать решение. Вы, вы бежите, показываете эту, этот офис. А он посмотрел, ага, то, что у меня есть лучше. Мне это не надо. И они, вот это те люди, которые закрывают сделку в течение трех дней. Вот сегодня ему надо, завтра уже не надо. Потому что у него есть, и он для того, чтобы не ошибиться, просто смотрит другие варианты. И это быстро, и это вот так вот, это те, которые или да, или нет. Если у тебя твой вариант, который ты предложил, лучше, да, он вернется к этому варианту. И может быть с тобой закроют. Это сделка за три дня. Но вероятность это аж там ну, 30-40% всего лишь. Потому что он уже походил на рынке, мы его до этого не знали. Он уже подыскал себе офис, и тот офис, который он подыскал, может быть лучше вашего. Он просто. Да, он просто сверяет. Это никакой не козел, и, и ничего страшного, если он сегодня ищет, а завтра нет. А он, просто, он, просто на стадии, да. он просто на другой стадии. Он просто на другой стадии. Так, И теперь вот самое такое. И почему здесь вот я вот, у нас все рамки степени готовности клиента, вы записываете их как попало. А это же информация для вас, для вас, потому что степень готовности только вышел на рынок, и вы понимаете, что с ним работать только в переписке, и только напоминать о себе. Им даже варианты особо можно не высылать. Просто работать, просто говорить, здравствуйте, вот такая там ситуация, поздравляю вас сегодня там, с Днем Святого Валентина. Все. Если будет нужен офис, звоните. Вот вся работа с этими клиентами, и он, если вы правильно с ним работаете, а вы знаете, да, например, что он там внутренний референтный, но я, я вам вышлю варианты, но вы будете решать, какое, смотреть или нет. А если он внешний референтный, то вы там говорите, как вы хотели, там пять комнат, так как вы хотели там пять комнат, это если вот у него эта самая ценность, о, господи, скажите, я скажу, опирается на цифры и факты. А если эмоции, в этом бизнес-центре же тепло. Потому что там же ж генератор, там вы не будете заморачиваться вообще. Как вы, у вас там холодно сейчас в вашем бизнес-центре? Вот так вот общаюсь, даже не высылая никаких вариантов. Это с теми, кто не мотивирован. Те, кто мотивирован, и вот последнюю стадию расскажу, которые принимают решения. Эти, эти люди, которых нужно додавливать. И тут работают только с этими людьми. Работают дедлайны, когда мы говорим, вот или сегодня, или завтра будет другая цена. Если вы вот этому первому скажете, который только вышел на рынок, да ему все равно. Понимаете, детонально с ними не работает. Но это отдельная тема, она у нас тоже есть, вы можете ее прослушать. Так, и последнее, что я хочу сказать. То есть по кругам понятно, почему они все рамки у нас и почему они важны. Потому что это информация для вас. И теперь последнее, то, что я вот прям хочу, чтобы вы тоже об этом вспомнили, то, что я просила вас прослушать. Степени принятия. Что такое степени принятия? На самом деле горе проживается точно так же. Если умер человек, то проходят эти же самые степени принятия. Сначала отрицание, когда ты говоришь, нет, этого не может быть, он живой и так далее, да, потом гнев, почему с ним, почему со мной и так далее, и пока ты не проживешь вот это отрицание гнев, следующее станет, потом торг, когда ты торгуешься, а я бы мог там вот это сделать и вот это, и полечить, и туда, и сюда, и сам себя и торгуешься за то, что вот, чтобы могло быть, если бы, да? Потом депрессия, когда человек ну, депрессию проживает самостоятельно, у каждого своя депрессия и раз, разный период времени. И только потом принятие, когда человек говорит: Боже мой, ну да, он хотел уйти, он ушел. Это я о смерти сейчас говорю, да? То же самое в, в клиентах, с которыми мы работаем. Первая стадия отрицания. Какие это клиенты? Вот я просила а вас подумай, прослушать. Это те, которые говорят, этот самый, например, там, да? Мне нужен офис за 20 тысяч. Вы говорите, ну такого на рынке ну, нет. Не да, да. Он, он говорит, да как это нету полный ЛАХ? У меня полно этих объявлений, весь ЛАХ. И вообще мне не высылайте ничего, я сам ЛХ смотрю. Ну, да, вот спускай это спускай те, которые, которые на отрицание. Они считают, что они молодцы, они найдут сами себе офис за 20 тысяч и будут рады этому. Как мы с ними работаем? Мы, да мы их вообще. говорим. Я, может, не прав, вы говорите, да. но, но я, я на этом рынке эксперт, но я не знаю, что вам предложить на эти деньги. Да. У что меня нет этого варианта. Вы его и не отталкиваете, и не переубеждаете ничего, вы просто понимаете, что он на стадии отрицания сейчас, ему ничего не поможет. Он должен сам побегать. Следующий ⁇ гнев. Как стадия гнева для нас? Что это такое? Он, он выбежит, потому что ему говорят за 20 тысяч он приходит, а там сарай, Звонит с фейки, да, фейки. Он приходит, а там, например, подвал вместо первого этажа. Да, вы и, и, и вообще мне только вот этот офис покажите, никакие другие мне не надо, потому что вы все как все, вы, брокеры вы, все брокеры идиоты, мне ничего не могут предложить. Это гнев. Как мы с ними работаем? Мы как компания, как брокеры, что мы делаем здесь? Опять же, отпускаем. И мы говорим чуть-чуть другую фразу. Мы говорим так вот. Я вас понимаю. Я вас понимаю. Да, вы хотите найти офис за 20 тысяч. Я попробую вам помочь. Но я не обещаю. Вот я эксперт, я не знаю таких офисов. Но я попробую. И вы его тем самым не отталкиваете, вы его держите, понимая, что он находится для нас на стадии гнева. Понятно, да? Идем дальше. Следующая. Торг. Кто это за клиенты? Кто скажет? Самое лучшее, не самое лучшее, это те, которые длинные, которые мы с ними работаем. Мы Красивые им посылаем варианты, они видеоролик. нам отвечают. Это те вот основные, с которыми мы думаем, что это нормальные клиенты. Все остальные придурки, а эти нормальные. И это те, которые на стадии торга, которые походили сами, поняли, что за 20 тысяч это только подвалы и плесень. И они готовы за 30 смотреть. И вы уже понимаете, что за 30 все-таки что-то можно предложить. Что-то есть на рынке. И вы начинаете с ними работать туда-сюда, как эксперты, склоняя их то в одну, то в другую сторону, да, для того, чтобы, понимаете, бюджет. Я не буду это выкладывать, это больше для меня. Все такие, все сякие, блин, эти риэлторы мне дают не то, что надо, то, что я не хочу. Моя любимая, красивая, замечательная жена, выслушай, и так далее. он себе вот на этой стадии депрессии, вышел из депрессии. И вот последнее, это принятие. Как работает наше приятие? Кто это такие? Это те, которые имеют вариант и сравнивают. Это те, которые быстрые. Вот те, которые быстрые, которые сегодня на рынке, завтра он уже решил, это вот эта стадия принятия. То есть он понял, он нашел какой-то вариант. Да, он не такой, как он выходил на рынок, он в другой цене, он в другой там, площади и так далее. Да? Но он нашел какой-то вариант. И ему нужно быстро не ошибиться, сравнить какие-то другие предложения. Вот это вот стадия принятия. И он готов тогда слышать, он готов выбегать на просмотры, он готов торговаться, он готов что угодно. Понятно? Да? И каждый из клиентов, который нам позвонил, вы определяете, на какой он стадии. У нас козлов нету. Просто один на стадии только вот этого отрицания, когда он еще не понимает, что ему надо. А второй на стадии принятия. И разная работа с ними. Там у нас есть таблица. Если вы заморочитесь вот в этом видео, которое я давала, и посмотрите, там показано, как работать с каждой из стадий. Но это в виде таблицы показано. Но в принципе вы понимаете, как работать с отрицанием, как работать с гневом, как с торгом и как с принятием работать. Все, это в то, что касается мотивации. Вот я, когда вы просили, не понимаете, как, допустим, что, как узнать мотивацию, но ты не понимаешь, как оценить мотивацию, мотивация это то, что вот я сейчас полчаса вам рассказывала. Это мотивация. Вот следующее занятие, я все-таки хочу повторить, чтобы мы вернулись к теме лояльности, как добиваться лояльности. По лояльности я сегодня сказала одну вещь. Это вот, вот это вот внутри и внешне референтные люди. Все остальное мы поговорим тогда на следующем занятии, если успеем. Спасибо за внимание. Есть вопросы? нету. Будете ну, делать все. то, что я прошу? Конечно, Отключи. мы это не делаем. Да, Отключи. особенно ты, особенно ты. Хорошо. Только количество комнат.